прошлое лето с телефонными глупыми письмами. Отпускаю и слезы высыхают на ресницах. Ну как же синие звезды нам с тобой могли присниться. Альгиз лучший. Отпускаю и в небо улетает с желтыми листьями наше прошлое лето с телефонными глупыми письмами. Отпускаю и слезы высыхают на ресницах. Ну как же синие звезды нам с тобой могли присниться. Всем привет! Это новая серия по обслуживанию сирены. Сегодня у нас в планах заменить прокладку клапанной крышки, прокладку свечных колодцев и сальник трамблера. Сейчас я вам покажу. Вот пришла вот такая прокладка свечных колодцев, ниссановская. Цена ее в районе 600 рублей. На Озоне брали. Это оригинал. Далее вот еще одна прокладка. Это у нас Victor Reigns. Вышла она что-то рублей 800. В общем, за обе прокладки где-то 1500. Это Victor Reigns, хорошая фирма. Значит, это прокладка клапанной крышки. Вот они, обе эти прокладки. Все меняется, ну, естественно, вместе. Так, и сальник трамблера. Сейчас я вам покажу. Так, вот он. Это сальник. Тоже я брал на Озоне. Он где-то рублей 200 стоит. Фирма Нок. Вот. В общем, все это надо будет поменять. Будет вообще тонус. Второй, третий, четвертый цилиндр. Уже начинает подкапывать. И под трамблером тоже. Я думаю, что трамблер никаких. Ну, посмотрим. Я думаю, что это из-под крышки под трамблер затекало, а не сальник трамблера. Цена. Что? Сальник нормальный. Он давит из-под крышки. И вот сюда под этот стекает. А мы с тобой сальник этого распределителя еще купили. Ну и ладно, ну, там 200 рублей стоит. Будет про запас. Еще прикупили термостат, чтобы зимой в машине не мерзнуть. Вот он. По цене он что-то от 600 до 700 рублей. В зависимости от продавца на Озоне. Да вообще нормальное состояние. Вот. Цепь нормально натянута. Так, сама прокладка. Ну-ка сравнить. Да, сама прокладка. Вот сам потрогай. Здесь резина, а здесь. Здесь. Ну, не дерево. Она еще Не дерево, но более-менее, но она вот здесь вот где-то в углу пропускает. Вот здесь твердая она. Не такая она эластичная. на герметик посажена. Там, кстати, неизвестно, что за прокладка, может быть там. Уже вышла из строя. Вот это у нас Victor Reigns. Вот это оригинал. Все вместе где-то 1500.
масло, ты куда ушло? Масло в гараже, оно. My name is Boris. Так еще менять будет светленький. А как мы катаемся на масле, у нас в год 3-5 тысяч пробега. Соответственно, почаще менять, и все, и будет вообще светлый. Даже чистить ничего не надо. Вот это в масле было. Нет, чистая. Напрочь чистая, очень хорошо. То, что масло чуть-чуть капало, вот сейчас подливаем. Итак, пока мистер Папс смотрит, куда прикрутить турбину, расскажу, что мы заменили прокладку клапанной крышки и сальники свечных колодцев. Сейчас у нас на очереди идет трамблер. Ой, трамблер, термостат. Вот термостат. Термостат на самом деле находится в очень доступном месте. Достаточно снять шланг, открутить 3 болта, да? Да, 3 болта. И, собственно, там будет термостат. Вот это контентик подъехал. Че это за перхоть? Это антифриз говно был. Похоже. Нет, это может быть не антифриз даже. Либо они промывали систему, и это все осталось. Видишь, первая версия сработала. Мыли эти, промывали печки, радиаторы, все это. Думаешь? Да, я думаю, что они залили что-то агрессивное, типа лимонной кислоты сюда. И вот что произошло. Просто так антифриз не свернется. Я просто читал о таких методиках чистки. Не, антифриз нормальный, жидкий. О, так это оригинал. Нет, они его не меняли, поэтому он и накрылся. Вся грязь скопилась просто вот здесь и все. А это мы взяли на 88 градусов, пожарче будет. Вот написано. Да, 88 градусов, а это на 82. Так, маленькой пленочкой, чтобы жира не было, чтобы прилипло хорошо. Все. Пипкой вверх сними, чтобы это... Смазали все герметиком, ставим термостат. Наживулим сначала. Есть вот такие пассатижи советские. Так берешь, оп, и они уже расщепиренные берут. Опа.
под японский этот автопром заточенный. Обнаружена дырка в этом коробе, аккуратно заклеенная изолентой. Что, будешь паять? Да, буду паять. Напишите в комментариях, для чего нужна вот эта штука. Мы загуглили, и там было написано, что это какой-то резонатор, который смягчает поток воздуха или что-то в этом Подачу роде. воздуха. Ладно. В общем, эта штука выполняет роль шумового резонатора. Есть программа «Пока все дома», а есть программа «Пока все в гараже». Трещина была. И сейчас вообще прикольно. Что, можно зашпаклевать, покрасить? Покрасить можно матовой, но она сзади, ее не видно будет. Да, да. Тут главная функциональность. Нормально? Да, вообще нормально. Да? Вообще как будто так и было. Ну, она такая, знаешь, видишь, Ага. клемки чуть подожми. О, вот почему он болтается, почему короткие провода, надо разбираться. Это кто-то уже сращивал, кто-то, значит. А, да, фишка-то вот эта вот. Которую я постоянно дергаю, чтобы она, чтобы обороты Надо снять. не плавали. В общем, суть такова, что пока вот эту фишку не пошевелишь, иногда бывает обороты вырастают резко. Так, где она? Вот она. Здесь уже кто-то что-то перематывал. Что такое? Хоть пропаяно, ё-моё. Не просто скручено.
так сказать, было и стало. Вообще, завод. Контрольный запуск. Да-да. Ну, по-моему, вообще нормально. Так, здесь у нас ничего не течет, нормально все. Да, вроде все ок. И обороты плавно снижаются. Вот еще раз, зачем мы ремонтировали вот эту вот гребенку, да, перепаивали? Суть в том, что иногда на холодную так запускаешь, а обороты до 800 падают и бах, 1500. То есть сейчас такого нету, я прям слышу, как они медленно опускаются. А ты заметил вибрации на самом деле нет? Да. Типа как работать стал. Так, с термостата течи нет. Так, надо бы ворота открыть. Да нет. В общем, подводя итоги, сделали все, что хотели. Сейчас, мистер Папс. А закись азота ты? В общем, поменяли прокладку клапанной крышки, отремонтировали проводку, термостат заменили. Все, что надо, сделали. Осталось только переобуть резину. И все. И будет тонус. Вот такая погода. Все. Тепло кончилось. Сейчас скоро зима начнется. Уже даже снег передают на следующей неделе. Пора переобуваться. Серию будем пилить о новой резине, которую купили, а вот этой. Потому что еще чуть-чуть и пойдет снег.